свету от лампады богиня лежала, укрывшись багряным ночным покрывалом. Ее я портрет вышивала тесьмою, добытой с кометы, хвостатой и злою, и павшей, сгорая от звездного ветра. Там стопы ее целовали зачем-то. Глаза рядом с ней загорались кровавым, ослепнув от ярких, светивших затаром из пепла волос и из вечного жезла. Так странно, что в малое сердце улезла бессмертная Теос, летящая в тучах, плывущая в пене, отравленная, жгучая. Ведь если ты смотришь на небо тайком, не ждешь ли, что кто-то посмотрит в ответ? Когда ты полюбишь луну над мостом, зачем от нее ждать падения треск? Светило смеется, не дрогнув лицом. Тебя ведь так любит мой дьявол. Почем его ты не любишь? Не видишь? Не ждешь? Зачем богам дьяволы? Клещи. Давош. В твоих волосах хоть кувшин зачерпнуть вина, осквернившего весь Млечный Путь. Лицо, будто кость молодой антилопы, но взгляд точно темный, холодный некрополь. Не слышишь, как ветер страшит облака? Как спелые фрукты твоя речь сладка и губы красны. Что же щеки твои в увечи людские облачены? Бывают ли луны у лун? Спутник той, что спутник сама. Земля же порой вращается много быстрее, чем должна. Закрой на свечение мое ты глаза. Во взгляде моем только сизые луны, что в ней так полны, но и так же секундны. А сердце в колодце под каменным градом. Не злись же на дерзость, я в ней не засяду. Могли бы по чашам зеркальных озер с тобой прокатиться, говорен твой взор, и млечной рекой знойный пыл охладить. Неплохо бы. Звезды вокруг дикари. Они как акулы, всегда на чеку. Их звонкие искры, пираньи во льду. Смотри, не пускайся по волнам тем в пляс, пока тебе небо урок не задаст. Ты так глядела за вуалью сероватых облаков, глядела с неба, свысока, хотя сидела в сантиметрах.
но вуаль скрыть не могла твоих белесых лунных щек, и не спугнет меня арава поднебесных конкурентов. Я люблю тебя. Мне плотный ком вползает в горло ядовитой змеей при беглом взгляде, скромной мысли о божественной тебе, и все равно его глотаю, будто тешусь пастилой. Холодный ветер коченело все беспомощное тело, в коже кровь кололась льдом, как воды раннюю весной. Мои глаза уже слезились от сияния. Я смотрела, нимб увидел за твоей головой. Слабовольный человек! Не можешь на ноги ты встать, не призывая близ меня? Коль жгучит так мой свет желаешь, может дать тебе возможность свою силу показать? Я за борт всем нутром схватилась, в косы озера вплетясь. Ведь если я бы хоть на миг посмела отвести глаза, ты вот уже, зачем так быстро? Снова дальше, снова выше, ты все время не со мной, но мне лишь я бы с тобой была. Себя живучей полагаешь? Мы приплыли, выходи же. Считаешь, так легко мне быть заоблачным светилом? Снизу тащится череда умалишенных, одержимых. Сотни душ во мне дрались, крутились, морщились и ныли. Думаешь, что и тебя теперь ночные крылья примут? Ты мечтаешь, чтобы сделала с тобой, что захочу? Хочу вогнать тебе вглубь глотки свой лазуревый кинжал, чтоб не стонало обо мне, как бедный просит алычу. Хочу пробить сухими ветками бесстыдные глаза, чтоб не глядела на меня, как крысы рыщут по амбару. Так кинжал по мне скользил, изящней песни соловья. И я боялась, но с тем вместе тех ударов было мало, чтоб убить или чтоб насытить тем вниманием меня. Ее лицо тем часом было все таким же неуклонным, непонятным. Эта темная обочина луны не перестала быть от мира нерушимо заслоненной. Ведь ты меня совсем не знаешь, призрак прошлого заныл. Меня уже своей женою ты готова возгласить? Смотри, себя не загони в несокрушимый саркофаг. Жена? Ну что ж, тогда и свадьбой меня развеселишь. Листья облачного леса тихо песню напевали, что я — древо, а она же — неизменный дровосек. Отпустила, и без сил колени на землю упали. Осторожнее с желаниями, смертный человек.